Всем доброе утро. Сегодня у нас понедельник, какое число? 14 октября. Я сейчас буду потихоньку собираться. Я не еду на первую пару до Потан. Мне нужно съездить забрать паспорт, и, возможно, потом я поеду на вскрытие, если оно сегодня будет. Я надеюсь, что оно будет, и я не просто так пропустила пару. Потом у меня будет физкультура и лекция по пропеду. Домой я приеду часов в 5. Вот, так что как-то так. Сегодня у меня домашка — это гигиена и хирургия, поэтому на лекции я, наверное, скорее всего, буду писать гигиену что-нибудь из домашки, потому что там 2 задания и плюс еще тему прочитать. Так что как-то так. Я уже давно пришла, время уже как бы 10 часов вечера. Я сейчас собираюсь идти купаться, переписать гигиену с черновика в чистый вид на лист А4, потому что там 2 письменные работы, 1 курсовая, 2 меню раскладка для военных. Вот, поэтому я сейчас это быстренько перепишу и потом буду уже ложиться спать. Завтра у меня как бы гигиена и хирургия. Больше лекций нет, слава богу, по идее. Ну да. Плюс мне завтра, скорее всего, нужно будет переписать тест, который на прошлом занятии плохо написала. Поэтому нужно будет еще быстренько повторить эти тесты. Вот. И потом уже буду ложиться спать. В принципе, сегодня день прошел нормально. Я съездила, забрала свой новенький паспорт с новенькой фоточкой. Потом у нас была физра. Ну и на лекции по пропеду я сидела, писала гигиену как раз таки, за что я себя благодарю, потому что я пришла домой и уснула на 2 часа благополучно. Так что какие-то такие дела. Утро недоброе. Сегодня у нас вторник. Полчаса назад где-то встала, наверное, приблизительно. Я очень долго просыпалась, потому что холодно. Я не выспалась, потому что я не могла уснуть. Во-первых, я просто не могла уснуть. Во-вторых, мне мешала кошка, чему я вообще не рада. Вот, я уже собралась, мне осталось собрать сумку, одеться. И, в принципе, все. Наверное, я еще с собой сделаю бутерброд, потому что я, скорее всего, захочу есть между гигиеной и хирургией. Вчера я написала гигиену. Первое — это вот эта вот табличка курсовой. Там есть пару блюд, так сказать, которые я не знаю, как правильно расписать. Вот. Здесь мы расписываем все по массе. Просто по массе. Больше пока ничего не делаем. Второе меню вот такое вот. И это для военных. То есть нужно было составить меню-раскладку на неделю. Если бы так на самом деле питались, было бы классно. Так что как так, почитать я ничего не почитала. Тест я не повторила, который мне нужно переписать. Поэтому я его буду повторять в автобусе. Нужно будет еще почитать по отравлению. В принципе, все. Хирургию нужно будет почитать, но у меня будет целый час. Поэтому я должна успеть. Там про кровотечение. Это не особо сложно. В принципе, я рада тому, что у нас на 3-м курсе все предметы, все темы предметов, они пересекаются. То есть, допустим, если мы проходили кровотечение, приблизительно кровотечение, проходили на Потане. Да, у нас были кровоизлияния, вот, и кровотечение. То есть, темы, в принципе, повторяются. Я этому рада, потому что учить нужно меньше, и тема запоминается лучше, потому что ты ее несколько раз повторяешь. Так что как-то так я пошла собираться дальше и выходить. Всем доброе утро. Сегодня у нас среда. Я встала где-то час назад, как я еще валялась минут 15 в кровати. Я сейчас собираюсь уже выходить.
как видите, я собралась. Вчера я ничего не сделала, на том были свои причины. На парах, в принципе, ничего супер интересного не было. На гигиене мы разбирали тему. Потом я отработала тест, посмотрим, на что я его отработала. Вот, и на хирургии меня, конечно, не спрашивали, как я и думала, потому что я на прошлом занятии отвечала. Сегодня у меня подфиз, фарма и лекция по ботану. На лекции я буду писать конспект по пропеду на завтра, чтобы потом было легче готовиться к рейтингу, который будет на следующей неделе. А на следующей неделе 4 рейтинга, поэтому будет очень тяжело. Но я думаю, мы справимся. Надеюсь на это. Вообще собиралась вчера начинать готовиться к рейтингу по фарме, но я говорю, я ничего не сделала, потому что на то были свои причины, к сожалению. Так что как-то так. Я сейчас выхожу. Всем доброе утро. Я сейчас собираюсь уже одеваться и выходить. Моя кошка сходит с ума, как обычно. У меня, походу, теперь будет постоянно такое, что я вечером ничего не буду вам рассказывать. Вчера, в принципе, день прошел нормально. На подфизе мы сидели, писали конспект. Как нам говорили, нам поставили 5, вроде бы как. На фарме у нас было совмещение с нашей второй группой, точнее подгруппой, потому что большинство преподавателей уехали на конференцию, и из-за этого как бы приходится совмещать группы. Ну, в принципе, занятие тоже нормально прошло. Мы сидели, разбирали тему по нейротропам. Я вроде как бы что-то запомнила, на удивление. И потом была лекция, на которой я сидела, писала конспект по пропеду на сегодня, и вечером потом я его еще дописывала. Сегодня у нас аускультация, поэтому я с собой взяла еще фонендоскоп. На улице дождь. Меня это не радует, потому что вчера я ехала домой и думала, что я успею доехать до того, как начнется дождь, хотя его не передавали. И в итоге я не успела. Пошел дождь. Мне пришлось идти под дождем и мокнуть. Сейчас на улице идет дождь, поэтому нужно уже выходить, так как будут сейчас пробки, как обычно раньше, из-за дождя. У нас просто дождь — это причина того, что у нас будет апокалипсис в городе сегодня. Будут очень сильные пробки, будет ходить плохо транспорт. В общем, как обычно. Всем привет! С медицинским не получилось ничего, ушла в рыбу. У вас началась СМР. роковая деятельность. Сейчас я вам выпишу. Они тоже не слышат. Ты еще тише говори. Да? Я тихо говорю. Да. Не, немного. Почему ты с ним, а не со мной? Сейчас. Я недавно выбрала стопоту, нет? Не пробовала? Почему ты с ним, а не со мной? Что ж, я пришла домой. Четверг, можно сказать, закончился. Я могу, в принципе, сказать, что закончилась неделя, потому что я не считаю пятницу как учебный день, да, мне нужно что-то учить, но это самый легкий день на неделе, поэтому я считаю, что в четверг у меня уже заканчивается учебная неделя. Сегодня на пропеде мы доразбирали перкуссию, которую мы не доразбирали на прошлом занятии, и разбирали аускультацию, выслушивали все эти тоны, и, в принципе, все. Сидели на 2 лекциях, и вот эти вот 2 лекции, которые у нас каждые 2 недели, они очень сильно выматывают, потому что, во-первых, мы сидим в одной и той же аудитории, то есть мы не переходим в другую лекционку, и плюс это подфиз, которым нам просто рассказывают, читают лекцию без презентации, и фадит. Вот просто эти 2 лекции реально очень сильно выматывают. Потом после универа я, кстати, заехала, подстригла кончики, потому что у меня они были очень сильно посеченные, и я решила, что пора. И как-то, по-моему, мне кажется, много отстригли.
Они коротенькие опять стали, а были чуть длиннее. Ну ладно, волосы не зубы отрастут. Сейчас я буду отдыхать. Потом мне нужно будет написать лабораторную по фадиту. Вот, найти ответы на вопросы на завтра. И, в принципе, все. Возможно, я начну готовиться к рейтингам на следующей неделе, потому что на следующей неделе рейтинг по ботану, рейтинг по фарме, рейтинг по пропеду. Плюс ко всему этому мне нужно еще сдать первый рейтинг по фарме. Скорее всего, в понедельник, я надеюсь, получится. И сдать еще рейтинг по пропеду первый во вторник. Поэтому будет очень сложная неделя. И рейтинги, и отработки. В общем, трэш. Если так подумать, то уже прошло половина этого семестра, и время очень быстро идет. Просто вот только неделя началась, и она уже закончилась. Это очень-очень быстро. Все происходит. Меня это напрягает. Ладно, эта сессия, она не такая сложная будет, чем летняя. Потому что в эту сессию у нас 2 экзамена. Это гигиена и фадит. А вот летом у нас 5 экзаменов. Можно повеситься. Всем доброе утро. Сегодня у нас уже пятница, все, последний учебный день. Хоть я вчера говорила, что четверг является последним для меня, как бы да, но сам факт того, что ехать на учебу все равно надо. Я вчера написала практическую, лабораторную по фадиту и нашла ответы на вопросы, поэтому мне нужно их сегодня просто прочитать, как-то понять. Там, в принципе, несложная тема измерения артериального давления, поэтому я не думаю, что это прям составит каких-то больших трудностей. Сегодня у меня топка, фадит, лекция по фарме и дистанционная пара по менеджменту. Сегодня, скорее всего, начну что-нибудь учить на следующую неделю. Плюс мне еще нужно будет приготовить покушать. Второе, я не знаю, скорее всего, я буду готовить стручковую фасоль с курицей. Я даже не знаю, к чему начинать готовиться, потому что слишком много рейтингов. И как бы ботан, я не знаю, но я как бы повторю свои конспекты, но я не знаю вообще, возможно ли будет сдать этот рейтинг. Вот, плюс в понедельник мне нужно фарму сдать, но ее мне нужно просто повторить. Во вторник пропед, вот скорее всего пропед начну повторять, прошлый рейтинг, и начну учить рейтинг по фарме. Вот, новый рейтинг по фарме. Рейтинг по пропеду, который будет в четверг, я начну учить, наверное, потом, возможно, в воскресенье, либо в понедельник. Что у меня на голове? Ну, хочешь, чтобы мы здесь уснули? Мой телефон как зеркало.